Два місяці тому наша землячка із села Середарівка Наталія Горгуновська завдяки здобуткам у пауерліфтингу званню чемпіонки України потрапила до національної збірної на початку травня. Українські атлети взяли участь у європейському чемпіонаті, який проходив у місті Малага в Іспанії. Шлях до перемоги в Іспанії для Наталії був нелегким у прямому сенсі. Звісно, настраювалися на всі виконання. какбидавтору. Я чуть-чуть сама виновата, а третью меня подхватили. И дали технический четвертый подход, и мне не хватило сил, потому что времени дали 4 минуты, и в общем так вот случилось. Ура. Ну, я не пала духом, так сказать, продолжала дальше бороться. Но с какого момента ты началась уже, знаешь, дорожка? Погибла. ну, наверное, уже с третьего подхода жима. Я уже почувствовала, что у меня есть, так сказать, призовое место какое-то, начала бороться, и, судя по всему, уже начала дальше, так сказать, двигаться. В Іспанії Наталка здобула три нагороди, щоб здобути медалі з кольорового металу. Їй потрібно було підняти і утримати півтонни заліза. Я стала бронзовою призеркою в сумі, також серебряною призеркою посіданнях і бронзовою в жимі. Угу. От. На тягу мені не хватило кілька кілограмів обійшли. немножко. Ну Сколько? я не розстраивалась. Кілограм 15 так не мені. Или 10 даже. Не помню уже, столько эмоций не, не обращала внимания на таблицу. Uh -huh. Там все тренер смотрел. Вот. Как бы не расстраиваясь, то, что стало третьей. У нас была задача поставлена, чтобы выполнить норматив мастера спорта международного, международного класса. И первой, конечно же, стать. Ну, первая не стала, но мастер есть международного мастер класса. Есть. Да. Ну, уже конечно. Переслав Горжусь. Быть, а? Да. Шла ну, к этому, так сказать, да. Понятно. Вот. И. Все еще дальше будет. Конечно, есть и недочеты, но случается с каждым спортсменом. По поводу дальше. Куда ты дальше поедешь? Ты в ну, не поедешь. конечно, хочется поехать и планируем поехать. Но сейчас у меня небольшой отдых, а потом мы готовимся на классическую Украину в Луцке. А там уже по итогам отбираться будем. Посмотрим, как дальше. Наталка Горгоновська здійснила свою мрію, стала майстром спорту міжнародного класу. опинилась серед призерів на п'єдесталі і знову планує крокувати далі до нових перемог. А про цю поїздку до Іспанії Наталка згадує не тільки як про змагання, а й знайомство з чудовою країною. Чемпіонка дуже вдячна своїм спонсорам за підтримку. Хотела поблагодарить всех, кто мне помог совершить эту поездку. Хотела поблагодарить предпринимателей Беловцовых, Сайчука, также Агросвит. И большое спасибо Поповичу Юрию, Юрию Михайловичу, который мне помогал собирать эти деньги. Он тоже внес свой склад. Ну, большое всем спасибо за то, что поддержали, поверили. Мне очень приятно было. Искренне спасибо.